Всем добрый день, с вами Татьяна. Сегодня я буду вязать вот такие тапочки тунисским вязанием. Полностью и верх, и подошва, все связано тунисским крючком. Значит, так, сейчас, что я сразу сделаю? Сразу сейчас буду замерять. По подошве сейчас сразу скажу, сколько у меня вышел по подошве с размером. Так, по подошве 22,5 сантиметра. Они не очень хорошо растягиваются, поэтому на растяжку всего 1 сантиметр пускаю. Вот такой вот. Так замерить вместе с подошвой 24 на размер 37-38 они пройдут. Если размер нужен будет больше, в начале вот этой вот части боковой стороны мы добавим пару рядов. Или же можно связать крючком. Я буду вязать сейчас боковые стороны, верхнюю часть крючком номер 2,5. Если связать, вот смотрите, хотела вам показать для наглядности. Эти я полностью связала крючком номер 3. И они у меня получились на размер 39-40. Разница в 1,5 сантиметра где-то. И в ширине разница. Разные цветовые гаммы. Одна и та же схема. Здесь немножко цветочек, я уже бутон по-другому переделывала. Хорошо очень смотрится в темном цвете. Особенно если на черном цвете провязать. Значит, минутку пройдусь, как я их сейчас буду вязать. Пряжа. Пряжа у меня акрил турецкий 100%. Я буду вязать белый цвет, светло-сиреневый, темно-сиреневый. И немножко я взяла зеленого. Вот такие вот цвета. Значит, что это за марки у меня? Дора турецкая, это вот акрил 100%. 240 метров в 100 граммах. И вот еще одни нашла нитки. Бон-бон люкс. Тоже 240 метров, 100 грамм. Вот такая вот у меня пряжа. Значит, видео, наверное, разделю на 2 части, так думаю. Еще не знаю, сколько займет по времени. Планирую в первой части провязать вот эту вот боковую сторону попетельно все ряды. Значит, сейчас схему выведу на экран. А вторую часть уже закончу мысок и перейду на подошву и закончим задником пяткой. Это у меня абсолютно одинаковые по рядам слитки, поэтому можно поэтому замерить. Вот смотрите, вот от начала и до мыска, как я уже говорила, 22,5 сантиметра. Если, опять повторю, длиннее нужно, вот здесь вот у меня начало будет 3 ряда в этих, 3 ряда здесь. Можно добавить еще на 1 ряд больше. Значит, ширину сразу замеряю. Ширина 8,5 сантиметров. Так, теперь у меня будет 2 крючка, 2,5 и 3. Почему? Ну, то я так вяжу, поэтому решила сказать. Верхнюю часть я вяжу номером 2,5, но так как тут 1, 2, 3, еще зеленый, 4 цвета, верхняя часть получается более объемная, побольше. Подошва у меня в одну нить. Я вяжу очень плотно, и она получается у меня вот немножко аж стягивает здесь. Поэтому я подошву вяжу на крючком номер 3. Это вот если вы вяжете точно так же, как я, допустим, если у вас плотно, ну не получается у меня подошва свободно вытягивать эти петли. Все равно у меня получается плотно все. Поэтому я подошву перешла на номер 3. И вот я отвязала и этот верх. Провязал номером 2,5, подошву номером 3. Мне понравилось, нормально все выглядит. Вот такой вот в темном цвете покажу. Значит, что сейчас мы делаем? Так, схема и переходим к вязанию. Так, вот сразу схема. Можно остановить видео, сделать скриншот. Также я схему располагаю в сообществе на канале. Фотография и следом идут схемы. В каждом видео это, по-моему, говорю. Если схема у вас не открывается, схему можно взять в моих соцсетях. Опять же, фотография в комментариях, я располагаю схему. Значит, кто умеет вязать по схеме, можете сразу взять схему, провязать боковую часть по схеме, потом присоединиться ко мне. Или же оставайтесь со мной, буду вязать попетельно. Значит, в ширину у меня будет 24 петли. Высоту я провяжу всего до начала убавок на мысок 32 ряда я провяжу. Потом у меня будет идти мысок. Мысок будет идти из 3 клиньев. 1, 2, 3. 3 клина у меня будет на мысок.
и потом в зеркальном отражении будет вторая часть. Вторая половина, то есть. Значит, сейчас что я сделаю? Первые 3 ряда провяжу основным цветом. Крючок номер 2,5. Если размер большой, как я уже говорила, или возьмите крючок номер 3, или провяжите 4 ряда. Хотя вот у меня есть схема расчет рядов на все размеры. Ну, это опять у кого какая плотность вязания. И там по этой схеме 32 ряда в высоту. Это идет 39 размер, насколько я помню. Ну вот у меня, как вы видите, я все замерила. Видимо, я плотно, наверное, вяжу. Поэтому, ну, как всегда, можно связать один образец, а потом уже добавлять или в начале ряда, можно здесь еще один ряд добавить, в общем, сориентируйтесь. Но лучше всего добавить в начале ряда, и узор не будет далеко, более к середине сдвинется тогда. Значит, сейчас что делаем? Схему забрали. Так, набираю 24 петли и провязываю 3 ряда. Сначала вяжу цепочку, набираю 1, 2, 3, 4. Так, 24 цепочки наберу, петельки. Набрали цепочку. Теперь это для тех, кто первый раз. Ну, первый раз немножко будет сложновато вязать. Узор большой, поэтому требует внимательности. Ввожу крючок в звено цепочки, захватываю ниточку, вытянула петельку, опять ввела крючок, захватила, вытянула. И так все петли провяжем до конца ряда, до последней петли. Осталась последняя петелька. Ввожу крючок, захватила ниточку, вытащила. Все, теперь захватываю нить и по раз, два. Возвращаюсь обратно. Захватила нить, протянула, захватила, протянула через первую и вторую. Так, возвращаемся в начало ряда. Второй ряд вяжем точно так же, как и первый. Так я провяжу 3 раза, потом перейду к узору. Провязала я 3 ряда. Еще забыла добавить, если размер нужно будет меньше, можно здесь провязать 2 ряда. Значит, теперь перехожу к узору. Я вот нарезаю себе ниток по 2-3 метра. Буду на каждый участок подвязывать, чтобы не было больших протяжек. И просто потом в конце ряда каждую эту нитку буду вытаскивать, чтобы не заморачиваться с клубочками, чтобы они не запутывались. Ну, мне так проще и легче в тунисском вязании вязать. Значит, теперь первый ряд узора. Вяжем темно-сиреневый цвет. В этом ряду белый и темно-сиреневый. Первые 5 петель провязываем основным цветом. Считаю петли вместе с кромочной. Первая на спице. 5 петель провязываю. 1, 2, 3, 4, 5. Одна темно-сиреневая. Семь петель основным цветом. У меня белый. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Провязали. Одна опять темно-сиреневым. Одну темно-сиреневым провязываем, и оставшиеся петли до конца ряда провязываем основным цветом. Должно остаться 10 петель. Два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10 кромочная. Ввожу спицу, крючок этот тунисский под 2 дужки. Захватываю ниточку, вытащила. Опять захватываю ниточку и возвращаюсь по 2 петельки, протягиваю в начало ряда. Сейчас обратный ряд пройдусь, далее буду снимать только вот
ряды, которые туда идем. Обратные ряды снимать не буду, потому что 3 часа времени займет. В некоторых местах обратные ряды, где много цветов, пройдусь. Некоторые спрашивают, как вы нить перебрасываете. Вот эту нить сюда перебросила, эту с-под низу. Опять продолжаю вязать основным цветом. Иногда вяжу, например, иду, полностью переплетаю нити с-под низу. Потом вот такая часть узора, смотрю, нить прям вот просится, чтобы ее сверху перебросили. Вот так вот бывает, поэтому вот опять же смотрю по вязанию. Но когда на видео снимаю, могу и с-под низу сверху провести. Так, провязали одну белым. Все, заканчиваем ряд. Первый ряд закончили. Второй ряд узора сейчас будет у нас. Так, второй ряд узора. Первые 6 петель белым цветом. Первая на спице. 2, 3, 4, 5, 6. 3 петли темно-сиреневым. Буду, наверное, говорить темным и светлым цветом. Почему? Потому что у вас могут быть нитки другого цвета, например. Поэтому темный и светлый, наверное, буду называть. Хотя все равно буду опять же сбиваться, путаться. Так, 3 петли провязываю. 1, 2, 3. 3 петли основным цветом. Две петли светлым. Светло-сиреневый у меня. Две петли темно-сиреневым, темным. Три петли основным цветом. Одна темно-сиреневым. И оставшиеся 1, 2, 3, 4 петли провязываю основным цветом. Заканчиваем второй ряд. Возвращаемся в начало ряда. Так, кромочная, 4, по 2 дужки ее. Захватила нить. Опять захватываем и возвращаемся обратно. Идем в начало ряда. Что у нас здесь? Третий ряд узора сейчас у нас будет. Значит, что мы сейчас еще сделаем? Забыла вам сказать. Смотрите, по схеме у нас сейчас дальше узор будет расширяться, этот цветок. И белый в основном остается по краям. Белую нить разъединим тоже на 2, на 3 клубочка. В середине вот немножечко будет совсем белого. И только по краям. Поэтому я сейчас здесь один белый и здесь подвяжу. Потом еще одну ниточку подвяжу в середине. Так, вяжем третий ряд. Первые 5 петель провязываем белым цветом. Две петли светло-сиреневым, светлым цветом 2 петли. Три темным, 3 петли темным. Сейчас сразу белую переброшу.
чтобы протяжки не было большой. Один, два, три. Одна белым. Две светлым. 4 петли темным. Три белым, 3 основным цветом. Одна темным, темно-сиреневым. И оставшиеся петли 1, 2, 3 провязываем белым цветом до конца ряда. Это был третий ряд, заканчиваем его и возвращаемся обратно на начало ряда. Последнюю по 2 дужки еще раз ввела, захватила, вытащила. Захватили, идем в начало ряда. Четвертый ряд узора. Первые 5 петель провязываем белым цветом. 1, 2, 3, 4, 5. 2 светлым. Светло-сиреневый у меня. 4 петли темным. Две петли светлым, светло-сиреневый. Опять 4 петли темным. Одна белым. Две светлым. Две темно-сиреневым, темным. И осталось у нас 2 петли, провязываем их белым цветом. Это у нас был четвертый ряд, заканчиваем его. Возвращаемся в начало ряда. Пятый ряд узора. Первая на спице. Вторая петелька провязываем темным цветом, темно-сиреневым. Подвязала ниточку сразу. 3 петли белым, основным. Три петли светлым. У меня светло-сиреневый. Три петли темным. Три петли светлым. Две петли темно-сиреневым, темным. 1, 2 провязали.
одна белым основным, две петли светлым, светло-сиреневым, 2 петли провязала, 3 петли темным, и оставшиеся 2 петли провязываю белым цветом, основным цветом. Это был 5-й ряд. Заканчиваем, возвращаемся в начало ряда. Шестой ряд узора. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестой. Первая на спице, вторую провязали белым цветом основным. Далее 3 петли темным, темно-сиреневый у меня. Одна белым, основным цветом. 4 петли светлым, светло-сиреневый у меня. 4. Одна темным. Одна белым. Две светлым. 1, 2. Одна темно-сиреневым, темным цветом одну провязываем. 2 белым, основным. 1 светло-сиреневым, светлым одну. 4 петли темным цветом. 1, 2, 3, 4. Оставшиеся 2 петли белым цветом основным довязываем. Это у нас был 6-й ряд. Довязываем до конца. По узору возвращаемся в начало ряда. Захватили ниточку, 2 белым протянула. Далее меняем цвет. Что у нас по узору? Темный. Провязываем все темным цветом. Провязали. Далее у нас идет светлый. Опять меняю нить. Провязываю светлым. Далее 2 белым. Бросила. Поднимаю белый цвет. Провязываю 2 белым. И так до конца ряда. Далее темный цвет. Опять бросила нить. Провязываю темным. Какая нить сама ближе находится к петле, то и провязываю. Далее 2 сиреневых, 2 светлых, то есть опять раз. Ой, господи, что же я сделала? Раз сиреневую, вторую провязала. Белым опять берем нить, захватили, провязали белым. Подняли. Темный цвет идет. Протянули. Это просто у меня подписчица не может обратные ряды вязать. Вот, думаю, может быть, она меня смотрит, так я... Смена цвета. Так дошла я до конца ряда. 6-й ряд довязала до конца. Обратный ход. Опять светлый цвет закончился. Переходим на основной цвет. Нити перебросила. Захватила белый. Провязала. Опять белый оставила. Захватила темный. Провязала. Так, заканчиваем 6-й ряд. Дошли до конца. 7-й ряд узора. Первая на спице, вторую провязываю основным цветом. Далее 1 петля светло-сиреневым, светлым цветом одну провязали. 4 темным.
2 светлым, 1 темным, 1 белым основным, 6 петель темным цветом, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Провязали. 1 светлым, светло-сиреневый у меня, 3 петли темным цветом, 1, 2, 3. И должно остаться 3 петли. 1, 2, 3. Провязываем их белым цветом. Это у нас 7 ряд. Заканчиваем его и возвращаемся в начало ряда. Все, довязываем его до конца. 1, 2, 3. Восьмой ряд узора. Первые 2 петли белым цветом, кромочная, вторая белым. Далее 2 светлым, 1, 2, провязала я светло-сиреневым, 5 петель темным, 1, 2, 3, 4, 5. Провязали. 1 белым основным, 3 петли темным, 1, 2, 3, провязали. 2 петли светлым, светло-сиреневый у меня, 1, 2, 3 петли темным, 1. И оставшиеся петли до конца ряда провязываем основным белым цветом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петель осталось. Довязываю я их белым цветом. Это был 8 ряд. Довязываем ряд до конца. Возвращаемся в начало ряда. Вот так вот. 9 ряд узора. Первая на спице, вторая белым цветом основным. Далее 4 петли светлым, светло-сиреневым. Провязываю 4 петли. 1, 2, 3, 4. Провязали. 1 темным, 1 светлым, светло-сиреневым, 1 белым, 5 петель темным цветом, 1, 2, 3, 4 и 5. 2 светлым, 2 петли светлым, 3 петли темным, 1, 2, 3. И оставшиеся петли до конца ряда должно быть 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Провязываем основным цветом. У меня это белый. Провязываю белым. Заканчиваю 9 ряд и возвращаюсь обратно в начало ряда.
10 ряд узора, первые 3 петли белым цветом основным. Далее 5 петель светлым. 1, 2, 3, 4, 5. 2 петли темным. 1 светлым. 4 темным. 1 белым основным. 2 темным. 1 белым. 1 основным цветом провязали. 1 темным. Оставшиеся 4 петли до конца ряда довязываем основным цветом. Это был 10 ряд. Заканчиваем, возвращаемся в начало ряда. Одиннадцатый ряд узора. Первые 5 петель провязываем белым цветом. Первая на спице, вторую провязали, третью провязали, четвертая, пятая. Провязали 5 петель, 2 светлым цветом провязываем. У меня светло-сиреневый, 2 петли, 1, 2, 1 белым основным, 2 темным, 2 светлым, там далеко осталось, и там далеко осталось, 2 светлым, 2 темным, 1 светлым, светло-сиреневый у меня, 2 темным, 1 светлым, 1 белым основным, 1 светлым, светло-сиреневый провязала, и 1 темным, темно-сиреневый у меня. Оставшиеся 3 петли до конца ряда, 1, 2, 3, провязываем основным цветом. Это у нас был 11 ряд. 1, 2, 3 провязали, возвращаемся в начало ряда, довязываем 11 ряд, обратный ход идем. Двенадцатый ряд узора. Первая на спице, следующая темным цветом провязываем. Две петли основным цветом белым. Три петли темным цветом. Одна светлым. Три петли темным. Три светлым.
Одна белым основным, одна темным, далеко осталось, две белым основным, одна светлым, светло-сиреневым провязываю, и две темным. Вот что у нас получилось. Оставшиеся петли до конца ряда 3 петли осталось. Провязываем их белым цветом. Это у нас был 12 ряд. Заканчиваем его. Встретимся в начале ряда, в 13 ряду. 13 ряд узора. Первые 2 петли белым цветом основным. Первая на спице, вторую провязала. Вытащила. Далее 5 петель темным цветом. Две петли светлым. Так, здесь белая далеко осталась. Забываю поднимать вот так вот нить. Ну, потом можно крючком протянуть, конечно. 2 светлым провязали. Далее 5 петель темным. Одна светлым. Две петли белым основным. Три петли темным цветом. 1, 2, 3. Все. Осталось 1, 2, 3, 4 петли до конца ряда. Провязываем их основным цветом, белым. Это был 13 ряд. Довязываем до конца, возвращаемся в начало ряда. Четырнадцатый ряд узора. Первые 3 петли провязываем белым цветом. Далее 6 петель светлым, светло-сиреневый у меня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна белым основным. Три петли темным. Так, вот если нитка осталась далеко, ее можно подтянуть. У меня здесь 2 одинакового цвета. Их можно подтянуть вот так вот крючком под нитками. Поближе подвести, чтобы не делать большую протяжку. 3 темным провязали. Одна белым основным. Одна темным. 2 светлым. 2 темным. И оставшиеся петли до конца ряда провязываем основным цветом. Так, должно остаться 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5.
14 ряд это у нас. Довязываем его до конца, заканчиваем белым цветом основным, возвращаемся в начало ряда. Так, что у нас здесь получилось? Вот, осталось совсем немножко. Что у нас сзади? Ну, я вот видео и здесь не уследила, большие протяжки побросала, нить не перебросила вовремя. Надеюсь, вы так не сделаете. Так, заканчиваем 14 ряд. 15 ряд узора. Здесь нам понадобится зеленый цвет. В конце ряда будет одна петелька зеленым цветом. Приготовим сразу ниточку. Первые 4 петли основным цветом, белым цветом провязываю. 1, 2, 3, 4 белым провязала. Далее 4 светлым. Три петли белым основным. Одна темным. Опять 3 петли белым. Три белым провязали и 3 петли темным цветом. Две петли белым основным. Одна петля зеленая, зеленым цветом. Осталось 3 петельки до конца ряда, провязываем их основным цветом. Это у нас 15 ряд. Довязываем до конца, возвращаемся. Так, 15 ряд довязали. 16 ряд узора. Первые 9 петель провязываем основным цветом белым. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 провязали. 2, 4, 6, 9. Далее 2 петли светлым цветом. Светло-сиреневым я провязала 2 петли. 2 петли темным. Восемь петель белым основным цветом провяжу. Один, два. Большая протяжка, подхвачу петельку, под петелькой протяну. 3, 4, протяжку перекрыла. 5, 6, 7, 8 и одна петля зеленым цветом. Оставшиеся 2 петли провязываем основным цветом. Это у нас 16 ряд. Возвращаемся в начало ряда. Все, осталось совсем немножко. 17 ряд узора. Первые 6 петель провязываем основным цветом. 1, 2, 3. Ниточку здесь подниму. 4, 5, 6. Одна петля темным цветом. Одна белым основным. 2 светлым.
3 темным, 1 основным цветом. Так, далее что у нас? 1 зеленым. Так, подвяжу еще один зеленый цвет, потом его на вторую сторону перекину. Одна основным цветом. Три зеленым. Одна основным цветом. Две зеленым. И оставшиеся 2 петли до конца ряда провяжем основным цветом. Это у нас 17 ряд. Закончили. Возвращаемся в начало ряда. Я к вам вернусь. Восемнадцатый ряд узора. Первые 7 петель провязываем основным цветом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далее 5 петель темным. Три петли основным цветом. 5 темным провязали, 3 белым. 1, 2, 3. 1 зеленым. 1 основным цветом, белым. Далее опять перешли на зеленый цвет. Давно вы, соседи, стучать начали. 1, 2, 3, 4, 5. 5 петель вяжем зеленым цветом. Ой, это ж наверняка слышно видео все. Стучат в стену уже. Что они там долбают опять? Последние 2 петельки довязываем белым цветом. Это у нас 18 ряд. Возвращаемся в начало ряда. Девятнадцатый ряд узора. Первые 13 петель провяжем белым цветом, основным цветом. 13 петель провязываем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Провязали. 1 зеленым. 2 основным цветом. 1 зеленым. 1 основным цветом. 3 зеленым. 1, 2, 3. И оставшиеся 3 петли довязываю белым цветом, основным цветом. Так, 19 ряд. Возвращаемся в начало ряда. 20 ряд узора. Первые 3 петли провязываем основным цветом. Белым цветом провязала. Далее 5 петель зеленым. 5 петель основным цветом. Белым провязываю. 1, 2, 3, 4,
5, 1 зеленым, 2 основным цветом, опять 1 зеленым, и оставшиеся петли до конца ряда провязываю все основным цветом. Так, 7 петель должно быть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Довязали 20 ряд до конца. Возвращаемся по узору в начало ряда. 21 ряд узора. Первая на спице, вторую провязываю основным цветом. Далее 3 петли зеленым. 3 петли основным цветом белым. 4 петли, 3 белым основным, 1 зеленым. Вот так вот. Далее 4 петли белым основным. У меня нитка здесь осталась, поднять ее надо. Одна зеленым. 2 белым основным. 1 зеленым. И оставшиеся петли до конца ряда довязываем основным цветом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Должно быть 7 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Довязываем 21 ряд до конца. Возвращаемся в начало ряда. 22 ряд узора. Первые 2 петли белым цветом. 2 зеленым. 2 основным цветом. 1 зеленым. 1 основным цветом, белый у меня. 1 зеленым. 1. Далее 3 белым провязываем. 2 зеленым. 1 белым основным. 1 зеленым. Дальше. Что у нас по схеме? Идем по схеме. Смотрите. По схеме сейчас будет идти вот этот вот бутон. Значит, по изнанке лишние нитки обрезать, оставить только 2 цвета, темный и светлый. Вот в этой стороне 2 цвета я оставлю. Остальные ненужные светлые и темные цвета с этой стороны можно пообрезать. Так, сейчас у нас после одной зеленой идет 1 темного цвета. Темно-сиреневая 1. Так, если вот нитка осталась далеко, ее можно подтянуть с помощью вот так крючка под ниточками, протянуть. Поэтому я нитки обрезаю, если где-то вдруг потеряла, можно всегда ее подтянуть. Так, 1 темным провязали и опять 1 зеленая. И оставшиеся петли до конца ряда все провязываем основным цветом. 1, 2, 3, 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это у нас какой? 22 ряд. Довязываем до конца белым основным и возвращаемся обратно.
Довязываем. 23 ряд, первые 2 петли основным цветом, 2 зеленым, 3 петли белым основным, 1 зеленым, 3 петли белым основным, 2 зеленым, 1 основным цветом, 1 зеленым, 3 петли темным, темно-сиреневый у меня. 1, 2, 3 провязали темным и 1 зеленым. И оставшиеся петли до конца ряда довяжем основным цветом. 1 зеленый провязали, осталось у нас 5 петель, довязываем основным. У меня белый. 1, 2, 3 и 2 еще 4, 5. Это у нас 23 ряд. Возвращаемся по узору. 24 ряд. Первые 3 петли провязываем основным цветом вместе с кромочной. Первая на спице, вторая, третья основным цветом провязала. Далее 2 зеленым, 5 петель основным цветом провязываем. 1, 2, 3, 4, 5. 2 петли зеленым, 1 петля основным цветом, 1 зеленым, 1 темным, темно-сиреневый у меня провязываю, 3 петли светлым. Вот опять нитка осталась внизу, сейчас я ее подтяну кверху. Так, 1, 2, 3 светлым провязала, 1 темным, темно-сиреневым 1 провязываю опять, и 1 зеленым. Оставшиеся петли до конца ряда провязываем основным цветом. 1, 2, 3, 4, 4 петли осталось. Довязываем 24 ряд до конца. По узору возвращаемся в начало. Двадцать пятый ряд узора. Все, к концу схемы стало язык заплетаться стал. Первые 4 петли провязываем основным цветом. 4 белым провязала. Далее 7 петель зеленым. 1, 2, 3. Так, здесь я вторую белую нить переброшу. 4, 5, 6, 7. Провязали. 2 белым, 2 основным цветом. 1 зеленым. 1 темным, темно-сиреневым у меня.
3 петли светлым, одна темным и одна зеленым. Оставшиеся петли до конца ряда, 4 петли должно быть, 1, 2, 3, 4. Провязываю основным цветом, белым цветом довязываю до конца, возвращаясь с начала ряда, заканчиваем 25 ряд. 26 ряд узора, первые 5 петель провязываем белым цветом основным, 1, 2, 3, 4, 5. Далее 5 петель зеленым, 1, 2, 3, 4, 5. Провязали. 2 белым основным, 1 зеленым, 2 основным цветом, 3 петли светлым, светло-сиреневый у меня, 2 белым, 2 основным цветом провязываю и 1 зеленым. И оставшиеся петли до конца ряда у меня 3 петли я провязываю белым основным цветом. Это был 26 ряд. Возвращаемся обратно в начало ряда, вяжем по узору. Ох, вот 27 ряд узора, это последний ряд. Не верю, последний ряд, да. Первые 6 петель провязываем основным цветом. Так, белым провязала я 6 петель, далее 3 петли зеленым, 1, 2, 3. Так, далее вяжем белым цветом опять, 1, основным цветом вяжем, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель, 7 провязали. Среднюю одну провязываем основным цветом, это у меня светло-сиреневый, одну провязала, и все до конца ряда довязываем основным цветом белым, заканчиваем. Обратно сейчас этот ряд вернемся по узору. Следующие 2 ряда я провяжу основным цветом, и на этом будет боковая половинка закончена. Ох, так, что у нас здесь получилось? Вот так вот получилось. Значит, закончим. Смотрите, теперь. Что здесь? Вот, закончили мы, да? Закончили. 2 ряда сейчас провяжем уже самостоятельно белым цветом. На этом первая часть видео будет закончена. Далее у нас будет мысок. Я его начну вязать во второй части. Вторую часть загружу следом за первой. Друг за другом будут идти две части видео в ленте. Значит, провяжем 2 ряда. Что потом сделаем? Зачистим сзади все хвосты. Попрячем кончики. Я уже внизу подчистила. Вот ниточку подтянула. Крючком. Можно закрепить узелком. Я просто под нитками взад-вперед, влево-вправо, вверх-вниз протягиваю эту ниточку, аккуратненько так запутываем. Все, подтянули. Если где-то есть, как сказать, пустота такая вот, протягиваем именно ее в тот промежуток, чтобы заполнить эту пустоту, чтобы плотность была равномерная. Поэтому я и подвязываю несколько нитей, чтобы не тянуть сильно, чтобы не было там толсто, там тонко. Так, вот, протянули.
затянули, она не выскакивает. Все, зачистим это все. Сейчас я еще что хотела, замерю длину. Я уже не помню, мерила ее, не мерила. Ширину мерила, вот, значит, после этой части у нас будет мыс. Длина у меня получилась, что тут, почти 12 сантиметров, да, боковая. Вот даже еще развернется. Сейчас опять скажут, ну, дотина какая. Почти 12, не доходит. 12 сантиметров, значит. Все, заканчиваем, встречаемся во второй части.